Здравия подписчикам и гостям канала моего. Ну, что я хочу сказать для тех, кто следит за событиями, а кто-то из вас ко мне обращается лично и просит освещать происходящие события, поэтому только для тех, кому это интересно, я продолжаю тему. Ну, наверное, вы помните, что наверное, мое кредо этой жизни, жизнь для людей должна стать справедливой. На сегодняшний день в меню справедливости нет от слова совсем. Такое слово паразит, но тем не менее никакой справедливости нет. Всякая быдлота, как бы я ее назвала, лошадь, так сказать, пятая колонна, когда-то, когда знаете, я человек, который всегда следил и следит за политикой, но так случилось в конце 80-х. Я отвлеклась, собственно говоря, настолько на личную жизнь, что до появления детишек оно как-то меня отвлекло от событий происходящих, и, наверное, мои намерения и энергетика была чем-то занята. Ну, смешно, конечно, говорить, конечно, я не самый главный влиятель на это пространство, нет, но, тем не менее, пятая колонна победила, и все достижения народа, именно социальные все достижения, когда была плохая или хорошая, но социальная защита. Все не было идеально, но какая-то социальная защищенность была. Если вы вызывали врача, он к вам приходил. Если вам нужно было попасть в больницу, то вы находились там безоплатно, вам делали безоплатно операции. Если вдруг вы надумали рожать детей, то вам не надо было приезжать или пытаться приехать туда, когда у вас отходят воды. Как это происходит на сегодняшний день, и это по западному образцу, на минуточку, да. И не было вот на сегодняшний день, знаете, вот у нас в Подмосковье вот так вот нож вот здесь острием находится у жителей Подмосковья, потому что, извините, пожалуйста, жилищные компании, управляющие, которые просто занимаются самозахватом, знаете, стоимость там двухкомнатной квартиры, стоимость, да, это не найм, это собственная квартира. Стоимость отопления, электричества, там, да, оплата жилищно-коммунальных услуг стоит порядка 15 тысяч. Как вы думаете, при зарплате или пенсии там 14 и при зарплате 20, если ты 30 не ездишь в Москву? А если ты ездишь в Москву, то жить тебе вообще некогда. Ты тратишь из Подмосковья как минимум 2 часа, а то и 3 в одну сторону, 3 в другую. И там вот 6 часов плюс 8 рабочих и час на обед, плюс 9. 6 плюс 9, 15 часов в сутки. Это не рабство, это справедливая жизнь. А подмосковные города раньше были, наверное, довольно-таки самодостаточны. Там были какие-то колледжи, были производства. Все это позакрывато, таким простым словом назовем, да. И вот это быдлота, которое называет нас глубинным народом, мне прислали материал по глубинному народу, я попозже, наверное, вам зачитаю, кто такой глубинный народ и стоит ли вот тем, кто нас называет нищебродами, а по чьей вине мы нищеброды. Да, мы нищеброды, да, мы питаемся почти с помоек, мы не как вот это в ботах УКа, в ботах Ивлеева имеем по 3 миллиона только от каких-то рекламных контрактов. Мы сейчас начинаем об этом узнавать. И лежащие с приступом давлением, да, как ее там, Милявская, у которой давление подскочило. А давление не подскакивало, когда ты кверху жопой, извините меня, почти голая ползала по полу, и все это снималось. Для кого?
для того, чтобы поиздеваться над глубинным народом. Понимаете, я хочу вам просто донести суть того, что происходит, потому что, к сожалению, мне вот сейчас ВКонтакте, в соцсетях появляется такая информация, знаете, в группах люди пишут, а что, собственно говоря, такого произошло? Ничего особенного, конечно. Для кого-то ничего особенного, да. И сейчас те, кто признаны иноагентом, и какие-то актеры, уехавшие из страны, и там мы возьмем Панина, Алексея Панина, который сказал: о, если бы я там был, конечно бы, я полуголый на поводке бы с сопровождением супругой, у него, очевидно, какая-то супруга имеется на этот раз, да, пришел бы на эту вечеринку, да, и Дмитрий Назаров, признанный, по-моему, тоже иноагентом, который уехал из России, точно так же. А что, собственно, случилось? Ничего особенного, понимаете? И действительно, еще один признак по разделению на страны, но тем не менее, вы знаете, я вот смотрю, да, именно очень много блогеров сейчас проводят опросы, кого вы поддерживаете. 99 против одного люди, как говорится, за наказание вот этих, так сказать, голозадиков. И 99 против одного, самое меньшее, где я видела, это 97 против 3%. Понимаете? Поэтому люди различают то, что происходит. Именно это я вам и хочу донести. И восторжествует ли в наше время, в нашем мире сейчас, здесь и сейчас справедливость, или все будет спущено на тормозах, мы это увидим. И это на самом деле сейчас есть две силы, насколько вижу я. Серьезно, да, так вот серьезные. Одна сила, та самая элитка, для которых вот эти голозадые их обслуживают. И знаете, как, по-моему, еще во времена Ленина писали, что ли, ну, видимо, может быть, это такая известная история, что проститутки и вот шуты, они востребованы при любой власти. Ну, возможно, я с этим спорить не буду. И, да, противостояние, ну, в какой-то степени, да, элита и силовые структуры, те, кто сейчас все-таки хотел бы поворота на социальное возрождение некой социализации, когда действительно социальная защита общества. Вспоминая, да, советскую власть, еще раз я ее не хвалю, но тем не менее у певцов, у артистов была ставка. И ставка была не больше, чем была зарплата бухгалтера, столевара и людей, да, строительных профессий, людей, работающих на фабриках и заводах. Мы как-то обходились без китайских трусов. Может быть, они у нас были не так хороши, но дело в том, что это те перегибы, от которых надо было избавляться и развивать и легкую промышленность тоже на самом деле. Не такая уж она и легонькая, эта промышленность. Помните служебный роман. И вот именно об этом я с вами и рассуждаю. Почему? Потому что 20-минутный скулёж, по-другому не скажешь, мерзости по фамилии Ивлеева, которая потеряла и теряет контракты, которая пытается оправдаться и рассказывать, как ей тяжело на дне, какие-то вспоминают, да, то есть надо же, они, оказывается, еще и рассуждать о чем-то умеют. Они пытаются объяснить нам, да, я уже говорила, как сказала Собчак, что мы, народ, устроили травлю их. То есть нас тут 25 лет травят как только могут, отсутствием медицинской помощи, отсутствием жилья, отсутствием возможности жить, зарабатывать. Еще раз хочу сказать, что, будучи пенсионеркой, я не могу найти для себя нормально работу. Нет предложений, которые бы меня устроили. Либо идти торговать, не каждый хочет и может работать в торговле, либо идти куда-то на смену, куда меня не возьмут.
То есть выбор невелик. Понимаете, я не хочу работать в торговле, я не хочу быть материально ответственной. И у меня есть огромный опыт, огромные знания, но я не могу быть востребована по своей профессии или еще по какой-либо-нибудь. Тем не менее, и это надо понимать. Я не готова где-то ползать с голым задом для того, чтобы, как Ивлеева, да, мне где-то предложили какие-то контракты. Так же, как и вы, понимаете? А пенсия у нас нищенская. Может быть, это не всем понятно, но пенсия нищенская. Да, мы нищеброды благодаря той самой мерзкой Собчак, благодаря ее папочке и таким же, как они. Мы нищеброды и должны это принимать. Мы глубинный народ. Тот народ, за счет которого эта сволота живет, и тот народ, который они искренне ненавидят, и тот народ, перед которым они сейчас показательно льют слезы. И вот что я хочу вам еще сказать, да, сейчас проявляются не только они. Казалось бы, Министерство иностранных дел, ребята, занимайтесь иностранными делами. Нет, одна дама, которая вроде как, прилично, так сказать, хорошо зашибает. Да, конечно, вы знаете, о ком я говорю, о некой Машеньке. Машенька сказала, а что такого? Ничего страшного не произошло. Как это? Рыбак рыбака видит издалека, ворон ворону глаз не выклюет. Понимаете, да? Где та самая, как же она, Ольга Любимова? Ольга Любимова, министр. Министр культуры. Вы себе представляете, что, ну нет, я понимаю, что во времена Фурцевой ничего подобного произойти не могло бы. Но предположим, самое дикое, что во времена министра культуры Фурцевой произошло бы что-нибудь подобное. И Фурцева сидела бы, воды в рот набрав. Вы себе можете такое представить? Никогда. Господин Песков, про которого уже не один раз, да, говорил тот, чьим рупором он является, о том, что пургоносец, вот этот пургоносец, когда его конкретно, прям, что называется, вот так вот взяли за грудки и сказали, а ну-ка прокомментируй, что ты по этому поводу думаешь. Сказал, знаете, давайте мы с вами будем только единственными, кто не обсуждает эту тему. Ну, потому что как бы за обнимание с Филей, видимо, получил, как говорится, по башке, указаний не поступило. Мы не знаем, кто будет дальше рулить, элитка или силовики, силовики или элитка. А когда в стране люди, да, находятся в состоянии, когда страна находится в состоянии определенной операции, когда очень много людей с оружием, и на самом деле сила элитки очень, как говорится, становится шаткой, я бы так сказала. Ну вот такой вот небольшой анализ того, что происходит на сегодняшний день. Идет информация, что со всех эфиров вырезают вот эту, мягко говоря и грубо выражаясь, сволоту. Возможно, я все-таки запишу видео о рыжей бестии, как говорится, свернувшей, да, может ли человек изменить ход истории. А может, и ход истории был изменен, конечно, не одним человеком, потому что пятая колонна всегда найдет кого, да, все очень просто, все ты проплачиваешь нужных людей, и они делают погоду. Ну вот в нашем доме погоду сделали не те люди, которых мы бы хотели видеть, и не ту погоду, которой мы бы хотели, чтобы она была. Так что, да. Так что займемся делом, не будем отлынивать, и все изменится. Перемены пошли с конца года, так что следующий год будет год больших перемен. С вами, как всегда, была Ольга. Если видео понравилось, пальчик вверх. И надеюсь, что очередные разборы все-таки наконец будут на Дзене. Всего доброго!